Телеги хичу. Мы все идут спать как раз, легли, детей я уложила. Правда, раздевать я их боялась с тех пор, как. Вот с вещами, в теплых вещах я их всех уложила. И, говорю, начали стрелять. Еще у нас и беженцы наши. Еще у них тоже ребенок 5-летний. Вот прям, ну, сколько могли, мы в доме потерпели, но больше уже, по-моему, ну, осколки, слышим, что на крышу осколки валятся. Еще дом горел с той стороны, сверху. Он, этот говорит, отец, говорит, давай сейчас вам в подвал нам надо быстро. Вот, полезли мы в подвал, вот такой подвальчик маленький, холодно там, не перетерпеть, но все равно, чем там сидеть дома под бомбежкой. Полезли мы в подвал и просидели там всю ночь. Лечь негде, там метр там на 2 подвальчик маленький. Просидели там всю ночь, дети замерзли, засыпают, то просыпаются, плачут, но все равно там просидели. Утром говорит, давай чай сейчас согреем, чай выпьем быстро. Зашли, я только затопила печку, чай вскипел, поставила я этот чайник. Дети уселись там вокруг стола все. И такой взрыв там, не передать страшный. Все окна в том доме выбило. Мы выбежали, посмотрели, огород попал один снаряд. И это, ничего, да, посмотрели, зашли обратно. Ничего еще неизвестно, можем ли мы сегодня чай выпить. Надо обязательно допить чай. Сели обратно. И второй такой взрыв раздался. Оказывается, в тот зал наш попал, в наш дом прямо. Дети испугались, заплакали, там, прилипли к нам. Мы быстро, дети не одеты нормально. Страшная картина, правда. Я с ними, этот говорит, давай быстро. Я говорю, может, наш подвал? Этот говорит, подвал в нашем, холодно. Там у соседей полуподвальное помещение, давай быстро к ним. Я с детьми, с двоими выбежала, с младшим и с девочкой. Я быстро добежала с ними к этим соседям. Потом обратно за этими пришла. Куда еще он стал с чем? С этими, с младших я туда побежала с младшими, их там оставила, обратно побежала, этих двоих принесла. Еще наши беженцы с ребенком вместе в подвал ушли туда. Тогда, оказывается, нашу соседку ранила. Этот поехал, чтобы врача привезти в Лид. И там в подвале, я бы врагу не пожелала такую картину. Я своих 4 этих удерживаю, этот же совсем маленький, 4 месяца ему всего тогда было. И там этого в руках я держу, этих 3 у ног усадила. И там полный подвал, это большая комната, где-то 50 детей там, и все наши соседи. И нам кажется, вот началась бомбежка страшная, не передать. И оказывается, и в наш тот дом попали несколько, ну, в огород, все там, все разбомбило, все уже видно. Ну, такая паника началась, когда уже во двор стали стрелять этого дома, дети все плачут, орут, не знаю, там дым, дышать нечем. Все говорят, надо выйти из этого дома. Именно взяли они эту цель этот дом, потому что он большой, надо его разбомбить и долбят по нему. Сейчас, если здесь нас, по-моему, всех, они же главное, эти солдаты, они же видят, что мы туда бежим. Они же вот метров 10 стоят на этом горке. На горке стоят, они смотрят, как мы туда с детьми бежим. И дети вообще, у нас глаза, нос, уши заложены этим дымом, знаешь, пепел от этих бомб, от этих снарядов, все это. И сейчас надо, говорит, все уже именно видим, что этот дом именно в него стреляют, и надо сейчас быстро куда-нибудь разбежаться отсюда, а то всех нас сейчас здесь убьют, сказали. Немножко, одни выбежали, они прямо за ними
стреляли, которые выбегают. И раненых тут несколько, много наших соседей. Мы чуть-чуть подождали и взяли наших детей все и побежали вот в наш дом. И обратно зашли в этот подвал и сидим, стреляют опять. Сидим, мы ждем пока. И раз, клянусь, вот, я что-то предчувствовала и говорю, вот смотри, знаешь, я говорю своим там сидящим, говорю, только бы они не повторили то, что они сделали в Самашках. Я этого боюсь, я сказала. Дети такие сонные, не спали же всю ночь, сидят, плачут, этот орет младший. И только я это сказала, не прошло 5 минут, и такой, знаешь, по шиферу все сломано, во дворе весь шифер, и шаги как будто такой шум, что над шифером видишь, чувствуешь, что ходит кто-то во дворе. А этот поднял крышку подвала, смотрит, уже солдаты, полный двор, солдаты, и они ищут что-то там, бандитов они ищут. И я говорю, давайте быстро вылезайте, говорит, сейчас они начнут в подвалы гранаты кидать, так что лучше с детьми выйти, он сказал. Ну, первым его сестра крикнула, ребята, мы здесь, можно мы выйдем? Давай, выходи, кричит один. Эти сидят, стоят с оружием. Дети в шоке, и так бы в этом подвале уже. Этот вообще у меня заболел, стресс у него был. В шоке все, и так в шоке. И эти, давай, выходи быстро, выходите, вы мужчины есть, говорит. Я говорю, есть, муж есть здесь, мой муж это. Его сестра моя, говорит, это мой брат, он больной, он сердечник, он. Давай быстро, вперед, говорит. Я говорю, почему вперед? Он же ничего не делал. Смотри, дети прилипли, знают, чувствовали, наверное. Нет. И один говорит, может, оставим его? Чего ты ее слушаешь? Давай быстро отводи детей. Детей бросили, они же этот вообще прилип к его ноге. Побежал, не отпускал ни за что. Добежал до ворот, хотя стреляли страшно даже, когда проверяли они. Этого бросили. Бросили как, отшвырнули или? Отшвырнули его, отдернули его. И это, говорит, давай быстро, с детьми давай. В подвал, говорит. Эти чувствуют, что ненормально. Орут все, плачут даже там. Младшая, никак я их не могла успокоить. Я говорю, ничего, они сейчас его отпустят. Он вернется. И так уже прошло 10 дней, как и мы ничего о нем не знали. Ни о нем, ни даже вот все наши соседи они увидели. Вот так. Один, говорит, спрашивает, ага, что там по рации они разговаривают? Это сволочь. Один говорит, что ты их вообще слушаешь? Вообще. Вот так всех детей наорал на них. Давай быстро, что ты здесь стоишь с детьми? Говорит, наорал, все опять в подвал пролезли, там замерзли, все заболели после этого подвала. Я младший, я думала, не выживет после этого подвала. Я его больным 2-3, вот сейчас весна, тепло, поэтому он чуть-чуть немножко нормально подходит, а так все дети, все мы болели после этого. Вот после того, как на 9-й, на 8-й день, когда мы там болели, девочка, оказывается, наверное, она во сне его видела. Она часов 3 вот встала с постели, села, спрашивает, мам, где папа? Я говорю, вернется папа, родственники наши его привезут. Она так больная вся. Сидит и, клянусь, она 3 дня подряд дня она сидела, просыпалась среди ночи, садилась и плакала. Папа, зовет его и сидит и плачет целый. Вот 4-й день, когда она начала плакать, вот я молюсь где-то полуденное, на намаз делаю, и моя мать, оказывается, она ко мне приезжала, и где-то там на остановке узнала, что они их привезли, что они приехали. Вот так и узнали, что они приехали.
А. Он приезжает, не знаю, вот 3 дня она подряд плакала, да, вола, да. Мне вообще трудно, я и так держусь еле-еле. И когда она плачет, я сразу, и их успокоить надо. И вообще любит. Да, üks doğru. Ditsa moviga. Ему Питеру. Haditsa da moviga da. İda. Haditsa. Haveqir xoda. Raske çöveqir. Otxena tu xoda vaqshena hodeshtur. Da dixtasvel vara. Hun tasveler xotna xoda geçurat. Havat geçur. Çok da kusrita, vaziri da kuştur. Da qitiri otana. Раз,